Радио «Спутник», Южная Осетия приветствует всех, кто настроился на частоту 106,3 FM. Это все так же программа о главном на «Спутнике». И в эфире ее ведущие Алана Вахненко и Нина Мухаммад. И прямо сейчас у нас в гостях министр иностранных дел Южной Осетии Ахсар Джоев. Ахсар Муратович, добрый день. Добрый день, еще раз и в очередной раз рад вас видеть. Не можем не спросить, Ахсар Муратович, как вы сами пришли в дипломатию? Каким был ваш профессиональный путь? Да, спасибо за вопрос, интересный вопрос. Собственно, это случилось тогда, когда, скажем так, саблезубые тигры приказали долго жить, и ледниковый период уже закончился, когда уже была изобретена паровая машина, и научно-технический прогресс продвинулся довольно вперед. По окончании нашего славного университета, я учился на историческом факультете, я в 2001 году был приглашен на работу тогда в Министерство иностранных дел. Тогда у нас министром был Мурат Кузмиджиев. Собственно, он и был преподавателем мне в ВУЗе тоже. Поэтому в нашем маленьком обществе гораздо, с одной стороны, легче, я бы сказал так, найти работу и найти в том плане, что человека со стороны видят, знают и понимают те способности, которые могут быть в нем заложены. Поэтому, не знаю, видимо, Мурат Кузьмич увидел что-то, что другие не могли увидеть. Хотя на тот момент я уже работал я, тогда существовал комитет по делам религии при правительстве, и возглавляла комитет тогда тоже наша уважаемая Соня Абисаловна Хубаева. И вот я проходил мимо Министерства иностранных дел каждый день. Видимо, кто-то с окна меня там увидел. И через какое-то время меня пригласили работать в МИД тоже. Вот это вот с июня 2001 года мой начинается такой короткий путь пребывания в этом славном министерстве, поскольку это министерство имеет особое значение для нашей республики, нашего народа. Собственно, оно было образовано одновременно с утверждением и образованием первых органов власти и провозглашением акта независимости Южной Осетии в 1992 году. Поэтому, с одной стороны, есть определенный символизм, и есть ощущение, что принадлежность к этому министерству и ощущение, что человек может принести, сделать что-то хорошее для своей родины, своего народа, это дает какие-то дополнительные силы, чтобы более, более внимательно относиться к профессии и к тем задачам, которые стоят. Собственно, вот с 2001 года я временно пока являюсь составной частью этого министерства. Начало было положено в июне 2001 года. Был на тот момент я принят на должность начальника протокольного отдела. Сейчас этот отдел называется уже Управление государственного протокола. Потом уже по прошествии определенного времени, после признания России независимости Южной Осетии в 2008 году и формированием загранучреждений нашей республики, в Москве было открыто посольство Южной Осетии, и я со своим коллегой Андреем Цхавребовым были командированы в посольство Южной Осетии в Москву. Собственно, и посольство, и все загранучреждения являются структурным подразделением Министерства иностранных дел, где я имел честь проработать до августа 2022 года. И в августе 2022 года был указом президента назначен министром иностранных дел. То есть я этой системы не уходил, менялось только место пребывания, но независимо от места пребывания, задачи и особенности, они были отражены в одном направлении в рамках Министерства иностранных дел. Это, с одной стороны, конечно, хорошо, поскольку за время пребывания в Москве человек может увидеть более другой уровень работы, подходов, пообщаться с другими интересными людьми
как иностранными дипломатами, так и Министерством иностранных дел Российской Федерации, которые нам и тогда, и сейчас оказывают огромную помощь в плане профессиональной подготовки, в плане оттачивания отдельных навыков. Ну, мы все знаем, что у МИДа России гораздо больше опыта в этом плане. Поэтому вот такая короткая судьба на сегодняшний день в масштабах истории конкретно у меня была. Если говорить о моем небольшом участии, небольшом вкладе в внешнеполитическую службу Южной Осетии. Ахсар Муратович, какие переговоры за весь такой длинный период времени работы в министерстве вы считаете своими самыми успешными? И напротив, какие сложности в своей работе вы могли бы выделить? Я думаю, что все переговоры, они важны, поскольку они нацелены на конкретный результат. И не всегда, зачастую так и бывает, что одними переговорами в рамках одной встречи что-то урегулировать вряд ли получится. Дипломатия сфера такая, что она охватывает очень многие процессы и очень многие нюансы в нее входят. Поэтому, видимо, самые сложные переговоры еще предстоят, но тем не менее мы всегда старались и сейчас стараемся, чтобы максимально подготовленными и максимально качественно отстаивали интересы нашего народа, нашей страны. Поскольку от этого зависит очень многое в жизни нашего общества, и мы стараемся, и наши переговорщики старшее поколение, которые с 92 года принимали участие в первых переговорах, и сейчас продолжают нам помогать в этом. Прошли они долгий путь, и, естественно, мы у них тоже учились. Ам, Что касается лично меня, я думаю, что эти переговоры, они будут еще впереди. Я бы сказал так, что и, пользуясь случаем, поблагодарил тех наших отцов-основателей нашего министерства, которые внесли свой неоценимый вклад, поскольку это был период очень сложный, это все проходило в условиях нестабильности, перманентной агрессии и в сложнейших социально-бытовых условиях. Поэтому я думаю, что наиболее сложные переговоры были у них тогда. Сейчас мы как бы влились в канву и по инерции развиваем, уже оттачивая разные навыки с учетом современных технологий и всего остального. Технологии тогда были гораздо несовершеннее. Я думаю, что тогда были более сложные переговоры, чем сейчас, но от этого задачи никто не отменял. И я надеюсь, что независимо от сложностей и сегодняшних и предстоящих переговоров мы будем прилагать все усилия для их успешного завершения. Наверное, сейчас тот самый момент, когда нужно обсудить качество дипломата, то, какими качествами он должен обладать, и в частности потому, что это так или иначе связано со сложностями этой профессии. Вот по вашему мнению, какие основные характеристики должны быть у дипломата? Я бы сказал, что дипломат, как и любой человек, в любом случае должен оставаться человеком, поскольку ничто человеческое дипломату в том числе не чуждо. И, естественно, любить свою профессию и быть патриотом своей страны. Если не является патриотом своей страны, то смысл участия в дипломатической службе и работе в каких-то там структурах, участия в переговорах будут малоэффективны. Поэтому, конечно, мы тоже совершенствуемся, и человек, когда приходит в нашу службу, даже если изначально он эм, имеет какой-то образ мышления, то сама служба, сама работа, сам процесс потихоньку меняет человека. Скажем, это отражается и на речи, это отражается и на подходах в изложении, в письменном, скажем. Так как мы до сих пор, поскольку дипломатия штука консервативная, в переписке и в выражениях
используем такие слова и такие формулировки, которые в обычной жизни они крайне редко применяются. Поэтому все это в сумме накладывает определенный отпечаток. Это хороший отпечаток, это отражает уровень мастерства и профессионализма. И со временем складывает определенный образ мышления. Действительно, качества вы уже перечислили, самые сложные. И вот тут вы отметили, что это должен быть особый дискурс, которым владеет дипломат, общественно-политический дискурс, вежливые конструкции и так далее. Условное наклонение, наверное, превалирует очень сильно. А как часто бывает, что вот эта профессиональная жизнь, она перекликается с обычной домашней жизнью, что порой вы и дома видитесь дипломатом во многих делах. Бывают ли такие ситуации? Я бы сказал, что, так скажем, если брать остинскую национальную культуру самосознания, то во многом, во многих моментах есть там традиционный даже, так сказать, фактор дипломатии, поскольку если мы возьмем традиционное синька застолье, то оно довольно хорошо перекликается с, так сказать, рассадкой в дипломатии и отражает принципы старшинства за столом, и они почти один в один совпадают. Есть понятие круглого стола в остинской традиции, есть понятие круглого стола в дипломатии тоже. И есть принципы рассадки за остинским столом, где старший должен сидеть, где следующий старший и так далее. И эти принципы, они почти один в один отражаются и в принципах рассадки в дипломатии. Это такое отдельное направление внутри самой дипломатии, называется дипломатический протокол. И я, собственно, начинал работу вот в этой сфере. И сейчас тоже у нас, он сейчас называется управление государственного протокола. И если вы обратили внимание, то на встречах высшего уровня, на встречах на уровне Министерства иностранных дел, там случайным образом не стоят и не рассаживаются. Там у каждого свое место, и оно расписано. И есть истории, такие примеры, что в каком-то, таким, скажем, средних веках посла одной из стран неправильно рассадили. Это могло быть как бы повлечь за собой такие веские последствия, такие серьезные. Поэтому все это учитывается, и все это расписано, это из правил. Наша осетинская традиция, оно изначально предполагает, даже в рамках застолья, уже свой порядок, который мы впитываем из года в год. И в этом плане, зная вот эти основные принципы, немного легче нам дипломатии в той части, о которой мы уже говорили. Мгм. Даже, конечно, есть много отдельных нюансов, но вот если вот сравнивать, то вот такой параллель здесь можно провести. Действительно. Ахсар Муратович, говоря о сложностях дипломатии, я бы выделила такую характеристику, как сдержанность, и нужно быть всегда рациональным, взвешенным, вы уже отметили, вежливым. Вот насколько легко сохранять эти качества, если вас пытаются провоцировать, вызывают какие-то негативные эмоции, в частности, на международных площадках такое встречается постоянно, на мой взгляд. Естественно, такое случается, и это есть один из методик, одной из методик, скажем, переговорного процесса, когда собеседник пытается вывести человека, другого собеседника из себя. За счет этого это как бы тоже своеобразная игра. И здесь, конечно, нужна большая психологическая устойчивость. И вот вы заметили, как быть в таких случаях. Да, это вот именно уже до такого уровня дипломаты, они сама жизнь и сам процесс работы приводит к этому уровню дипломатов, которые уже готовы там работать и вести эти переговоры. А что касается как реагировать, ну, есть такой старый метод выдержать паузу в 3 секунды. Мгм. За это время человек может быстро это все обдумать в голове и уже понимать, как реагировать. Вчера буквально в одном популярном сериале среди молодежи была такая фраза: скажи 2 раза слово Миссисипи, и потом уже реагируй на ситуацию. Да. Приблизительно правило 3 секунд.
Да. Аксар Муратович, как мы уже обещали вам и нашим слушателям, сегодня будут вопросы нетипичные для беседы с главой внешнеполитического ведомства по случаю праздника. А есть ли такие вещи, которые никогда себе не сможет позволить дипломат ни в обычной жизни, ни на работе? Дипломат прежде всего, несмотря на профессию и э, опыт работы, он также остается человеком, поэтому те основные, что присущи человеку, они характеризуют и дипломатов тоже. Может быть, где-то какие-то качества в меньшей степени, какие-то качества в большей степени, но он также остается человеком, и эта человечность, она важна, и она не должна быть. Поэтому как-то выделять дипломатов в отдельную расу, я думаю, не совсем правильно. Но какой-то корпоративный подход и корпоративный стиль, да, они есть, они присутствуют, и это накладывается из года в год. Здесь все так и есть. А что касается там чего-то особенного, то я думаю, что чего-то особенного у нас нету. Или мы об этом пока не скажем. Ну, как раз об этом. Есть ли какие-то особые привилегии, которыми могут пользоваться дипломаты в жизни? Здесь, видимо, ваш вопрос надо немного конкретизировать, поскольку само понятие привилегии это нас относит к нашей, так сказать, Библии или Венской конвенции о дипломатических сношениях 1961 года. И там этот момент, этот термин, он отражается в части привилегий и иммунитетов для дипломатов. Эти привилегии и иммунитеты пользуются наши дипломаты, которые работают за рубежом, которые могут работать в международных организациях. И эти привилегии, они содержат такие понятия, как дипломата нельзя задержать без веских оснований, нельзя привлечь к суду. Если вы обратили внимание, то периодически в средствах массовой информации появляется информация об объявлении какого-то дипломата персоной нон грата, то есть нежелательной персоной. Вот это максимум, что можно применить к дипломату, который работает в той или иной стране, то есть просто его выслать. Как я уже сказал, его нельзя арестовать, задержать. Есть, конечно, случаи, когда могут задержать, но тогда уже работает стандартная схема, приглашается консул страны пребывания, и просто тот или иной дипломат передается консулу, и дальше уже это зависит от властей страны пребывания, какие меры уже применять. Оставить ли это так, или, скажем, объявить персоной нон грата. Но это персона нон грата, этот подход редко используется. Ну, сейчас, к сожалению, с учетом тех изменений в мире, и мы это, к сожалению, довольно часто слышим об этом тоже. Ну, вот такие есть нюансы. Есть еще нюанс, называется принцип взаимности. То есть тоже, если обращали внимание, то на высылку дипломата страны, из той страны, в ответ высылается аналогично. Мгм. И стараются, чтобы в ответ высылаемый дипломат тоже соответствовал тому уровню. То есть, получается, баш Который на был баш. задет. Да, Да. принцип взаимности никто не отменял. Ну вот сейчас мы ждем как раз взаимные санкции в адрес Евросоюза, который наложил запрет на въезд на территорию ЕС российских дипломатов. Да, да, да. Эта взаимность может быть в разной форме. И здесь, конечно, у наших российских коллег и других больше опыта и больше интересных историй, которые они могли бы рассказать. В историографии, в тех книгах, которые писали про дипломатов, даже был случай, когда еще во времена Никиты Хрущева в Америке советского дипломата где-то немного побили. И, естественно, потом постандартно пишутся ноты в МИД страны пребывания с просьбой расследовать, привлечь к ответственности. Примительно к этому случаю ответные ноты содержали, что да, ищем, да, ищем. Потом сработал принцип взаимности. Советская сторона тоже нашла дипломата с такой же должностью, так далее, который тоже случайно получил фингал
под тем же самым глазом, что и советский дипломат там. То есть такие эти тоже имеют место быть. Ахсан, Есть еще, конечно, много интересных историй, но формат вашей передачи, к сожалению. ну, к Сегодня сожалению, можно да. все рассказать. Кстати, сегодня можно попробовать. Да. Ахсар Муратович, то есть, если я правильно понимаю, на любую ситуацию, случайно возникшую или же специально спровоцированную, всегда есть отработанный механизм действий и реагирования. Да, это стандартно. Не скажу я в плане применения физического воздействия, но в Ну, плане реагирования, скажем так, вербального, невербального, да, они есть и они применяются, да. мгм. А в последнее время в Министерстве иностранных дел Южной Осетии наблюдается обновление кадров. Например, в прошлом году в этот день мы позвали молодых дипломатов, совсем юных девушек, выпускниц МИД, МГИМО Да. Российской Федерации. Как вы оцениваете подготовку молодых кадров и есть ли разница между старой и новой школой дипломатии? Я бы сказал так, что и есть, и нету в том плане, что есть основа, которая не меняется. Есть общие подходы и принципы, и они остаются. Это важно, это хорошо. Что касается отдельных аспектов в плане усовершенствования некоторых процессов, то да, жизнь сама меняется, там появляется новая техника, новые возможности, и мы тоже стараемся и будем стараться в рамках возможностей их применять. Что касается молодых дипломатов, то это необходимый процесс, он неизбежен и он важен. Обновление, оно, это естественный процесс, и нельзя просто так э, зацикливаться на том, чтобы отходить от этой практики или бояться этой практики. Что касается наших выпускниц МГИМО, и типа академий в том числе, мы стараемся, конечно, привлекать их. Есть положительное у них. Это положительное, во-первых, это уровень подготовки, конечно. Есть еще то качество, которое можно характеризовать, что они могут общаться с людьми, с собеседником. Видимо, это есть отражение тех условий, когда они учились, скажем, в Москве, в большом городе. То есть там немного другие подходы. И это накладывает свой хороший отпечаток, и те, которые там развиваются, им здесь легче бывает. А для дипломата крайне важно уметь и поддерживать общение, разговор. Это могут быть самые разные темы, и, естественно, желательно, чтобы молодой дипломат, да и опытный дипломат умел возможность это все поддержать. Если он не может или не специалист, нельзя быть специалистом во всех областях абсолютно, то уровень подготовки должен быть такой, чтобы найти возможность ухода от этой темы, переключиться на другую тему и так далее, и так далее. То есть тоже своеобразная игра. Но это уже со временем, конечно, будет приходить, а базовые основы, когда человек уже может говорить, может общаться, может правильно излагать свои мысли, даже на бытовом уровне, это уже очень хорошо. А для дипломата еще и на профессиональном уровне, с учетом той терминологии, которая нами применяется. Это было вообще замечательно. Поэтому молодые нам нужны. Это мы прямо заявляем. Мы тоже не вечны. Ахсар Муратович, есть ли у дипломатии узкие профили? Вот если нас сейчас слушают будущие абитуриенты МГИМО, в какие профили вы бы посоветовали им идти? Возможно, в чем-то конкретном сегодня особая востребованность у МИД Южной Осетии. Есть, конечно, узкие профили тоже, но база составляет те гуманитарные науки, гуманитарная составляющая, которая позволяет охватить максимально большой объем направлений. И тем не менее наша служба в себя вбирает такие же направления, которые могут быть не так широко применимы, но очень важны в каких-то узконаправленных сферах. Скажем, если мы будем брать правовую сторону, то для юриста в Южной Осетии в простом понимании он может быть хорошо разбираться в гражданском праве, национальном законодательстве. Для международника нам, наверное, еще важно, чтобы международное право было.
Если еще уже брать, то международное право состоит из разных направлений. Там могут быть морское право, Международное, международно-гуманитарное, если не абсолютно, да, ошибаюсь. да, да. Это сильно проявляется, когда работают специалисты в рамках, ну, скажем, для примера, комиссии по демаркации, делимитации государственной границы. Если брать российских коллег, то там присутствуют представители из правового департамента МИДа России. Там вообще уровень подготовки очень такой высокий. Очень высокий. И здесь, конечно, надо какую-то узкую специальность, специализированность, узкую направленность иметь, и в этом плане все, поскольку, так как сам процесс демаркации, делимитации очень сложный. Оно длится годами и может продолжаться очень долго. Также можно отдельно выделить, мы об этом упоминали уже, это дипломатический протокол. Собственно, все дипломаты абсолютно должны базовые принципы знать этого протокола, чтобы случайно не там встать или не там сесть и не попасть в неудобное положение. Это абсолютно важно, но там есть еще другие нюансы, но эти нюансы уже более хорошо знают непосредственно те, которые в этом структурном подразделении работают. Это туда входит и принципы составления письменных, мы их называем в нашей традиции. Это личная нота, это вербальная нота. Личная от первого лица пишется, вербальная от третьего лица пишется, и другие документы. Там свои конструкции, свои схемы. У нас документ начинается с комплимента, заканчивается комплиментом. И никто так не пишет, кроме нас. А это есть элемент уважения и от, скажем, того формулировки комплимента, какой может быть применим, собеседник твой уже понимает. Это можно просто с уважением, высоким уважением, самым высоким уважением. Самым высоким уважением или просто уважением можно от руки написать. Это считается более, так сказать, почетным. То есть еще и своя градация Конечно, комплиментов. конечно. Вот мы получаем, мы смотрим, и мы уже понимаем, как собеседник или другая страна настроена, скажем, вот в этом конкретном письме, что хочет передать, какие эмоции хочет передать. Это все из текста видно. Поэтому, да, есть определенные нюансы. Это невероятно интересно слушать. Ведь не ожидал, честно, не ожидал. Еще могу добавить, что бывают же еще и такие трагические моменты, когда, скажем, надо писать соболезнования. Если в обычном понимании мы, завершая текст, пишем «пользуясь случаем», то при направлении соболезнования мы эту фразу убираем. Мы не можем пользоваться Конечно. случаем таким трагическим. Конечно, да. Это касается не только МИДа, но это применяется однозначно и в переписке на уровне глав государств. То же самое там. Те самые принципы подхода. Ахсар Муратович, еще у нас был такой вопрос, говоря о молодых кадрах. Со временем меняется не только потребность в специалистах, но и потребность в наличии языков в МИД, потому что международные отношения, они меняются партнеры, страны, с которыми страна должна поддерживать те или иные внешнеполитические отношения. Если говорить о выпускниках МГИМО, о тех, кто сегодня туда идет учиться, какие языки сегодня необходимы, на что следовало бы чему бы следовало уделить внимание сегодняшним студентам МГИМО МИД России? Да, знание языков, оно важно, необходимо, и чем больше профессиональный дипломат владеет иностранным языком, тем легче ему работается. Элементарно, если человек не понимает собеседника, то без общения нельзя. Будет сложно. Поэтому есть языки, которые традиционно и в разных странах это так и есть, относятся к редким языкам. И это тоже относится к тем узконаправленным специальностям, о которых мы говорили. Но базово это, конечно, английский язык. Для нас сейчас, кроме этого, важно еще наличие таких языков, как испанский язык. Мы смотрим вперед и развиваемся. Нам, конечно, и турецкий язык нужен. Поскольку регион у нас такой, что даже к нам наши турецкие осетины тоже приедут.
Нужны нам, конечно, знания и восточных языков, в том числе и арабского языка. Поэтому чем больше языков, тем лучше. Да, ему Академия готовят хорошо. Традиционно там основной и второй язык. Сейчас по последние годы, кстати, наши поступающие выбирают еще и французский язык. Китайский выбирают. Тоже сейчас какие-то интересные направления, да. Ну, я думаю, что это очень хорошо. Очень хорошо. Ахсар Муратович, и к концу нашего интервью, чего бы вы пожелали сегодня своим коллегам? Я думаю, что можно пожелать им здоровья, поскольку здоровый дипломат наиболее эффективнее реализует поставленные задачи, чем нездоровый. Но тем не менее, даже обладая отменным здоровьем и рекомендованным к полету в космос, надо все же те основные базовые принципы соблюдать. Но, естественно, чтобы хорошо работать, нужно, чтобы обеспечен был тыл, чтобы в семье было все хорошо. Традиционно есть такой подход, что загранкомандировки не семейных редко отправляют, но я был исключением. И поэтому важно, чтобы семья была, в семье было все хорошо. Но здоровье, конечно, важно. Я желаю всем нашим дипломатам успехов. Не бояться приходить на радио «Спутник». Не бояться общаться с коллегами, поскольку уже эмпирическим путем доказано, что Здесь не здесь страшно. не страшно. И не так страшен серый волк, как его молеют. Слушайте радио «Спутник». Ахсар Муратович, спасибо вам большое за столь интересное интервью, за пожелания. И мы, в свою очередь, пожелаем вам крепкого здоровья, дипломатических побед, хорошего настроения, побольше энергии, чтобы приходить к нам рассказывать об интересных вещах.